Привет, я Стас, 8 лет живу в Польше, и сегодня мы поговорим, пожалуй, о самой простой, но максимально эффективной форме налогообложения для ЧП в Польше, для jednoosobowej działalności gospodarczej. Эта форма называется податок линёвый, и сейчас я вас научу и расскажу, как с ней работать, как ее считать, какие есть нюансы. Поехали! Прежде чем мы начнем, ставьте лайки и подпишитесь на канал, пожалуйста, и полезные ссылки открывайте описание, не забывайте заходить, переходите, получать полезный контент, консультации и услуги от нас. Итак, друзья, податок линёвый, в простонародье линейка, заключается в том, что вы, во-первых, выводите деньги от чистой прибыли, это значит, что вы ведете книгу доходов и расходов, считаете ваши доходы, минусуете расходы и получаете чистую прибыль. Это очень значительное отличие, там, допустим, от Украины и Беларуси. И вы платите фиксированный налог. На текущий момент эта ставка работает таким образом. От чистой прибыли вы заплатите 19% ПИТа плюс 4,9% ЗУСа в рамках Польского лада. Итого вы заплатите 23,9% налога от чистой прибыли, но практически без лимитов. То есть вы можете в рамках этой формы налогообложения выводить до 2 миллионов евро в год, что в принципе достаточно для того, чтобы стать миллионером. Логично. У меня есть такие друзья, которые, нормально работают по этой форме и зарабатывают, очень большие деньги. Еще раз, вы можете заниматься любыми видами деятельности, это прикольно, интересно, это не так, как, допустим, в reach-out, там, где вы от оборота платите. И у вас нет вот этих вот пороговых лимитов, такие, как есть, допустим, в шкале податковой, которую мы тоже с вами разберем. Или уже разобрали, если разобрали, то видео вот здесь. Что возникает, если вы, допустим, как-то так случилось, и вы миллионер, и вы зарабатываете больше 2 миллионов, вы просто будете платить еще плюс 4%. Это в Польше называется налог для богатых. Что еще важно понимать? Ваш ЗУС в рамках польского лада включен сюда, вот в эту ставку. То есть вы платите 23,9% от чистой прибыли, и все, спите спокойно. Но ЗУС Классик, который был до этого, никуда не девается. Он есть в любой форме налогообложения. Это значит, что первые 6 месяцев вы ничего не платите, следующие 1,5 года вы платите пониженный ЗУС примерно 600 злотых, и после 2 лет вы будете платить ЗУС от минимальной заработной платы в Польше, что будет составлять примерно 1700 злотых на момент, когда вы смотрите это видео. Итого подрезюмирую. Если вы понимаете, что в рамках вашей деятельности вам есть что списывать на расходы, вы будете заниматься разными вещами, вы будете выводить много денег, точно больше 200 тысяч злотых в год, там 200, 300, 500 000 злотых в год, то вам подходит податок линёвый и эта форма налогообложения. 23,9% вы заплатите вот здесь, 23,9% вы заплатите налога от чистой прибыли, плюс ЗУС, о котором я вам говорил. Все, вот так вот это работает. На самом деле это все равно хорошо, потому что в остальной Европе вообще все плохо. Вообще все плохо. В Германии вы, даже будучи украинцем, допустим, вы не можете открыть частное предпринимательство. Вообще эту возможность с начала войны дали там Англия, Польша и еще там какая-то страна. Поэтому, если вам кажется, что это много, то особенно с учетом там, допустим, украинских, белорусских реалий, то пойдите посмотрите дальше, посравнивайте это с другими налогами и, пожалуйста, вернитесь потом сюда и напишите комментарий. Я готов это обсудить с вами. На этом все. Обнял, приподнял. Спасибо за просмотр этого видео. Если вам понравилось, поставьте, пожалуйста, лайк, напишите комментарий и подпишитесь на канал, если вы этого еще не сделали. Если я могу помочь вам в развитии вашего бизнеса, помочь открыть ИП в Польше, помочь открыть компанию спółka ЗОО в Польше, или вам нужна платная профессиональная консультация, снизу под видео есть все необходимые ссылки, оставляйте заявку, я либо менеджер с вами свяжется, я буду рад вас видеть. Хорошего вам бизнеса в Польше!